Правильно. За озеленение Родины. Пластик в пластик. Ну это пиздец какой-то, ребят. Это охуевший мальчик. Он на камеру дрочит. Кто? Я? Here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane. Vixen and Blitzen and all his reindeer. Короче, такое лучше не снимать, что я сейчас буду говорить. Вырубай. Антон, что ты хочешь высказаться по поводу здравоохранения России? Я ничего не буду говорить, я тебе КДЗ. Ты еще, блядь, во влог это ставь, сука, блогер. То, как вы болеете, это важный момент в вашей жизни. Блогер ебаный. Конечно. Тем более, если вы умрете, то я потом черно-белый экран ставлю, типа вот в памяти у вас был видеоблог. Грустно, да? Сука, не умрет, блядь. Такой уебок, да. Я не умру. Да я тебе говорю, если мы начнем умирать, мы его с собой заберем. Так что я пошел лучше к тете. И куда доверить не уйдешь. Я бы его на... Слушай, Я сейчас звонить буду, блядь. один человек болеет Иди нахуй. с коронавирусом без симптомов. Алло. Ну, сейчас не пахнет. Не, реально как слабо пахнет. Дай. Ты Ролтон чувствуешь, а он не чувствует. Что ты гонишь? Что там, да, что-то как печенька, блядь. Я не знаю. Не, ничего не чувствую. Там, блядь, запах есть. Блять, сука, он достал камеру. Ну что ты прям в бит все хорошо подал. Ясно? Вот битмейкер хороший, битмейкер хороший. Ну, по факту, кстати. Прошлый видос слабенький был, кстати, Кстати. на заметку. Я играю в Brawl Stars, я играю. Ты себя видел в видосе в прошлом? Чё? А, ты не смотрел, ясно, Саня, все с тобой понятно. Давайте по бутылочке идем на лету. Спасибо, папаша. Хочешь с нами в группу играть? Да, давай выйдем. Давай, Сломай или что, палец или давай. Раз, два. Может, да, потом. Тебе снимай. Что? Привет, бандиты. Артём, подожди меня. Это так как лодом, давай быстрее. Давай, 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 Инстаграм, ну ты как сучка, просто запускаешься. Да, я принимаю звонок. Ахмер? А, нет. Кому ты звонишь, а, долбоёб? Ты давай, Что по-немецки?
начинается как шум в животе. Прятаться в мутной воде, вынырнуть в колыбельку и врастать помаленьку в панельку. Прятки с отцом, горячо, холодно, жрать слез маминых, полварёшка. Солнце тает в окне, как харчок золото. Папа был понарошку, панелька. Набита панельная брюхо. Панельного неба краюха. Еду по России, не доеду до конца. Еду по России, не доеду до конца. Еду по России, не доеду до конца. Где панелька моего отца? Знай ту самую палатку в околотке. Давиться полторахи на коробке. Дым кусками засовывать в горло. День, когда по-особому пёс. Это типа муравейник, как бы, если что, то я высокий мальчик, и этот муравейник мне как бы по грудь получается. Как бы страшно очень. Сейчас вот это муравьи огромные вылезут и меня сожрут.